Всем привет, друзья! Добро пожаловать к нам на канал Custom Truck. Сегодня наша серия балбесническая. Я периодически снимаю такие серии. Почему? Потому что хочется показать, что мы не только снимаем какие-то вот проекты определенные, но и периодически подтягиваем наши старые проекты. В том числе какую-то мелочевку, которую мы не доделали в основной серии. Какие-то запчасти нам доезжают, но уже серию не снимешь с ними, с этими запчастями, потому что это занимает 3 минуты его поставить, эту запчасть. А для вас потом не хватает информации. Вы думаете, что проект вот закончен, типа, и все, и он брошен на этом. На самом деле нет. Мы докупаем запчасти, которые приходят, и где-то за кадром их доустанавливаем. И сегодня в серии мы будем заниматься вот такой вот балбеснической работой, которая не привязана ни к какому проекту, а просто, как говорится, работа в гараже, можно так сказать. Ну а начнем мы сегодня с погрузчика, потому что погрузчик нам нужен. И погрузчик нам нужен для того, чтобы опять там нужно немножко съездить на кладбище к брату, нужно там еще песочка привезти. Вот. И как вы помните, после прошлой работы у нас возникла проблема с тем, что подтекало масло. 2 точки масляные мы сегодня планируем, я во всяком случае, закрыть, если удастся. Сейчас померяю диаметр колец на цилиндре, потому что у нас цилиндр плывет. И плывет стык плиты на двигателе. Прям одна какая-то вот маленькая точка в прокладке, она подтекает и создается неприятное впечатление текущего мотора. Поэтому устраним утечку масла на моторе и устраним утечку на цилиндре. А также нам приехали наклейки. Наклеим наклеечки, и наш погрузчик еще чуть-чуть преобразится. Еще хотел вас всех поблагодарить за теплые слова, за хорошее настроение под предыдущими сериями. Мне уже гораздо легче. Уже, знаете, как говорится, время лечит, и это факт. Но будем жить дальше, и самое главное, что память о наших ушедших близких, она должна всегда быть у нас внутри. Где-то, я не знаю, в голове, в сердце, где это, я не знаю, но она должна быть. Вот, и это самое главное в этом во всем. Начинаем работать. Тяжело об этом говорить, что тут скажешь. Сейчас мне нужно как-то открутить и померить диаметр шайбы. Но не потерять много масла. Каким-то образом. Я не знаю, каким это сделать образом. Нормально, ничего катастрофичного здесь нет у нас. Замерим внутренний диаметр. — 19. Ну, нормально, 19. — 19. Ну, типа, наверное, это все-таки 20-ка. Короче, 19. Сейчас сходим к соседям. У меня таких больших шайб нету, к сожалению. А вот у них, по идее, должны быть. Пойдем сходим к соседям. 2 новых шайбы. Бомбические. Ну и сейчас будем надеяться на успех. Постараемся пролить как можно меньше. Но без пролива явно не обойдется. Нужен ножик. Здесь шайбы с резиновыми уплотнениями еще. Так. Ну, можно сказать, успел. Если что,
потом подожмем. Но наши старые, видите, такие уже пришли в негодность. Вот. Вот столько маслица вытекло. Вообще, совсем чуть-чуть. Сейчас мы отсоединим стартер, чтобы у нас был получше доступ к нужному месту, в котором плывет у нас, да? После этого там помоем тщательно, зачистим. И я думаю, должно бы у нас получиться все там сделать как надо. Просто прочистим канавку, тщательно промоем, обезжирим бензинчиком. И после этого пройдемся легенько герметиком. Ну, не хочется снимать мотор, знаете, и все это делать. Просто уже, естественно, нету на это сил. Вот, но мы же не знали, что здесь плыло. Естественно, мы могли без проблем это все раскрутить и сделать как надо. Странно, массу выключила, что-то оно искрит. А? Ты что искришь, гаденыш? Ну вот, давайте поближе вам покажу проблему. Вот она, эта прокладка вот здесь плывет. Вот. И стекает вниз. Вот сюда. Поэтому нам сейчас нужно пройтись. Это все дело промыть. И заклеить герметиком. Такая задача. Сейчас еще попробуем, может, отсюда залезем, подожмем. Может, там просто отжалось. Видите, как выглядит наш маховик некрасиво в местах запуска трактора. Вот здесь он явно будет делать. Это плохо. Это очень плохо. Вот уже и здесь бендикс тоже подбитый. На новом стартере. Нашел, там сзади есть один болт. Его хочу с помощью вот такого гаечного ключа поджать. Эта работа очень ответственная. Поэтому я прикрутил кусочек проволоки к ключу. И теперь спокойнее могу там нащупывать свой болт, нужный мне. Такому способу меня когда-то научил дедушка. Мы с ним на тракторе Т-25 таким способом регулировали сцепление. То есть там маленький лючок, причем он не внизу, а посередине. Если ты ключ уронил, то он падает вниз. И мы вот тоже привязывали проволочку. Вот так и здесь. Но болт там зажат. Я уже чувствую, что его я не могу. Там все зажато. Все как надо. Вот, поэтому ничего я там не сделаю в плане поджатия болтов. Вот еще один внизу есть. Но они там по периметру идут уже явно. Сейчас попробую еще нижний. Может что-то открутилось где-то чуть-чуть. Бывает всякое. Конечно, если бы знал об этом, тут несложно плиту было снять эту и поменять прокладку. Вообще не проблема. Но видите, так покупаешь, не знаешь. Блин. Ладно, сейчас повожусь, отмою здесь все и потом доложу результат. Сейчас мы тщательно отмоем все это дело. Ну, здесь я все прошел, вычистил прям тщательно. Единственное, вот здесь внизу еще пошкрябаю сейчас ножичком, блин, что заметил, начал вам показывать. Немножко здесь не совсем, но все прошел обезжиривателем. Сейчас мы нанесем слой герметика. И знаете, что нашел? Здесь косячок какой-то, видите, не заводская, то ли подварка какая-то, то ли что, непонятно. Видимо, что-то здесь было нехорошее, но заварено как латунью какой-то. Интересно, короче. В общем, сейчас пройдемся вот так герметом, и я думаю, будет все нормально. Типа вот такого что-то пройдем сейчас. Жалеть не будем. Нам здесь эстетика не важна. Нам важен результат. Коль уже залез, решил подправить здесь и наши зубья.
Получается немного, но вообще в эффективности этого всего я немножко сомневаюсь. Непонятно, почему забивается вот этот венец. В чем может быть причина? То ли стартер, может, не совсем правильно выскакивает, то ли что. Но иногда бывает у него, знаете, такое больное место, блин. И вот оно, это кил. Вот так выглядит. Вот, сейчас прокручу и потихоньку попробую пройти все. Ну, сделаю метку, все по кругу подправлю. Вот тогда это долго, но может быть это хотя бы немножко спасет. Прошел напильником весь маховик по периметру. Да, пришлось повозиться, но тем не менее удалось чуть-чуть подправить. Также здесь подправил все зубцы на стартере и смазал солидолом. Но хорошим, качественным, вот таким немецким. Прям самой лучшей смазкой, которая у меня есть. Посмотрим, поможет ли это в решении вот этой проблемы. Но, скорее всего, это связано с вот этими универсальными стартерами, которые не совсем качественные, поэтому такая фигня выходит. Ну, посмотрим. Будем следить за результатом. Сейчас закину стартер и дадим высохнуть герметику, потому что здесь я немножко прошелся еще, размазал пальцем, чтобы все это не так выглядело страшно, и чуть-чуть, чтобы лучше забился герметик вовнутрь в шов. Так что собираем, ставим стартер. Здесь все собрал. Будем надеяться на успех. Еще проблемка вот здесь появилась у нас. Думаю, что за фигня, поплыло масло. Как выяснилось, была полностью откручена клапанная крышка. Вот этот болт вот здесь вообще был практически не зажат. Вот такая вот была фишка. Здесь сейчас тоже переделываю. Заказал на Озоне вот сюда фишку. Как вы помните, у нас все вот эти фишки украдены были. Вот. Она подходит, эта фишка, от Жигулей. Вот. И сейчас перепакую, сделаю, чтобы все было аккуратно по заводскому. Не обращайте внимания вот на это масло. Здесь масло тоже чуть-чуть грязненькое. Это масло разлили, когда делали центрифугу. Так оно здесь и осталось. Также хочу вот сюда врезать кусочек металлической трубки, чтобы вот, ну, было покрасивее. Здесь должен быть масляный радиатор, но, я так понимаю, его с завода на BMW нету почему-то. Нету и нету. Может быть, у нас не было, не знаю. Но вроде его вообще нету. Так что сейчас запакую вот эти вот плюс-минус. Вот по схеме посмотрел. X1 это у нас плюс, X10 это минус. Так сейчас и сделаем. Тайна раскрыта. Тюменская техника Case Guru производится в Китае, где сосредоточено 90% производства мировой электроники. Почему тогда на коробках техники Case Guru написано «Создано в Тюмени»? В Тюмени инженеры продумывают характеристики и тестируют устройства. В Китае масштабируют производство. Глава компании Case Guru Вадим Боков, прозванный тюменским Илоном Маском, лично контролирует разработку. Вадим выпустил инновационное устройство для уборки по старинке без химии, но по стандартам медицинской чистоты. Раньше после уборки полов болела спина. Сейчас можно быстро убраться без боли. С новинкой Case Guru беспроводным пылесосом Turbosil. Рекордное соотношение длительности работы и мощности. Turbosil очищает мебель на глубину до 10 сантиметров. Наши мамы и бабушки мыли полы вручную. Сегодня это делает робот-пылесос со станцией самоочистки Case Guru Самочист. Тюменский Самочист производит сухую и влажную уборку. Сам очищается на станции и заправляется водой. Через встроенную камеру самочиста можно наблюдать за домом из любой точки города. Раньше мыли окна, подвергались опасности. Сейчас это делает робот-мойщик Case Guru Чистобот. Case Guru Чистобот отмывает 20 видов поверхностей горизонтальных и вертикальных. Смотрите инновационное устройство Case Guru для уборки. Переходите по ссылке в описании или по QR-коду на экране. Забирайте промокод TR2607 на скидку до 1000 рублей. Ну, совсем по-другому смотрится погрузчик, да? Вообще класс. И сейчас наклею еще защитное там на стрелу.
И на поворотную часть 2 наклейки. Вот. Еще красивше стало. Ну, вообще вопросов нет. Класс. Ну, сейчас наклею то же самое с той стороны. Будет вообще бомба. После обед. Либо я поспешил запускать мотор. Короче, поплыло все, пацаны. Все поплыло, причем поплыло еще серьезней. Вот, поэтому сейчас буду очищать. И, возможно, буду забивать какой-то жгут. Пытаться, чтобы эту течь устранить. Ну, в общем, пока что не сдаюсь морально. Но течь уже достаточно серьезная. Вот. Так что такие дела, блин. Отмыл я все, очистил, и оказывается, наш блок заварен золотом. Вот кто-то золотом заварил здесь кусок. И теперь там образовалась неплотность. Вот. И прокладка здесь, походу, не поможет, поскольку есть несостыковка по плоскости. Вот. Поэтому сейчас я взял вот такую льняную нить и буду потихоньку ее отверткой вместе с герметиком пробовать забивать вот туда. Не знаю, что с этого выйдет, но надеюсь, должно бы получиться что-то. Вот, так что буду пробовать, герметиком ее смажу и потихоньку буду забивать несколько слоев. Ну, замазал сверху герметом. Оставим на завтра до утра и посмотрим, что из этого выйдет. Солидол наш раскидала, но это хорошо. Это хорошо, будет смазано, я думаю, будет работать лучше. По многомиллионным просьбам покраска глушителя термокраской. Вот такая. Вот красота. Еще одна работка сделана. Сейчас установим вот такой пыльник. Он был красный, пришлось перекрасить. Вот сюда под руль, чтобы выглядело аккуратнее. Вот эту всю мелочевку всегда делать надо. Но времени на нее, блин, как всегда, уходит крайне много. Вроде пока держит, друзья. Утром пришел, первое, что сделал, это запустил наш погрузчик. Все нормально, пока что масло не плывет. Отлично, видимо, просто я тогда не дал герметику хорошо схватиться и все-таки его выбило. А сейчас схватился и будет работать. Плюс еще нитка наверняка помогла тоже. Ну и все. Глушак красавец, да?
Вот. Следующее, что нам нужно сделать, большое дело, это сделать на БРДМе, чуть-чуть поклеить вибру и попробовать клеить шумку наверх на вибру. Не к железу, а именно на виброизоляцию. Ну, не знаю, так кто-то писал в комментариях, может быть, это тоже поможет. Это дело нужно сделать, потому как скоро сезон, да, а у нас, видите, внутри некрасиво. Поэтому сейчас попробуем что-то придумать, чтобы вот не отклеивалась эта виброизоляция наша. Прошелся я виброизоляцией здесь по периметру в нашем БРДМе. Ну вот так. Это немного уменьшит шум внутри, знаете, эффект бубна. Ну и надеюсь искренне, что вот это вот шумоизоляция для нас, она служит, ну, во-первых, декоративным каким-то украшением, а во-вторых, самым главным, это антиударным таким покрытием, потому что здесь внутри, если ползать, то можно удариться, и удариться больно где-то здесь, там, ну, везде можно удариться. Вот, так что сейчас я пробую наклеивать, это процесс очень ответственный, вот, потому что тебе нужно одновременно и наклеивать, и вынимать вот эту фигню. Если этот материал слипнется, то его разделить уже практически невозможно. Очень-очень крепкий клей. Непонятно, почему он не держится, блин, зараза. Ну, кое-где вот он остался держаться. Вот. А в основном он почему-то отлип у нас. Но, скорее всего, из-за конденсата. Вот. Но я не знаю, вот эта виброизоляция, может быть, нас частично избавит от конденсата и будет держаться вибра. Ну, посмотрим. Посмотрим, поэкспериментируем, скажем так. Заделал все, но опять-таки не знаю, вот насколько оно здесь продержится. Вопрос открытый. Ну, сейчас еще простучу все тщательно, чтобы оно хорошенько приклеилось. Я все, естественно, обезжирил, но тем не менее непонятно, будет это ходить штука или нет. Принимайте, друзья, работу мою за сегодняшний день. Вот так все это выглядит. Но все отклеивается. Он даже скотч отваливается. Та сторона, я так понимаю, кипяток. Поэтому отклеивается эта вся поролонная часть. С этой стороны держится. Как это объяснить? Может, потому что сегодня слишком яркая, жаркая погода. Я не понимаю, блин. Как к пальцам прилипнет так, что ну, не отодрать, ничем не отодрать. Ножик не берет. Как на кузов прилепишь, не держится. Ну как это работает, я не понимаю. Одним словом, видимо, сегодня я потерял целый день на жаре на этой. Вот, но неважно. Это дополнительный опыт. Ух, жарко, капец. Загнал БРДМ вовнутрь с той целью, чтобы он не стоял на солнце и наш поролончик приклеился. Посмотрим, вот в этом причина или не в этом. Потому что, ну, как бы жаль день потерять. А еще заодно приварим крыло чайки. То есть нам нужно сделать безопасность, чтобы крыло само не падало по себе. В случае где-то едешь, на воде плаваешь, чтобы это было безопасно. Либо цепочку там какую-то приварим с шаклом на конце, либо что-то буду смотреть. Друзья, сегодня нам проектами не дали заниматься, балбеснические видео снимать. Сегодня надо помочь людям, им нужно срочно перевести каток, позвонили, попросили. Ну, бывают такие ситуации, что прям вот кровь из носа, как говорится, нужна помощь, поэтому выручаем.
маленькое путешествие у нас. Но я мокрый уже насквозь, друзья, блин. С такими путешествиями. На улице 28. Пока загрузили, пока увязали, ты уже весь мокрый насквозь. Ужас. Друзья, у нас опять операция «Песок для брата». Вот, привезли еще мазик песка, и нужно нам сейчас там его завести на могилку. Ну, такая же процедура, как и в прошлый раз. Вот. Леша уехал домой на побывку. Чуть попозже опять приедет, и дальше будем заниматься делами. Вот, так что выезжаем. Вольвочка красавица и погрузчик красавец выручают нас. Развязался мой погрузчик по пути, зараза. Ну, не то, что развязался, расслабился, потому что вот это крепление, оно неправильное. Нужно было крепить вот сюда, за эти крюки. Вот, но так движемся. Пришлось остановиться. Поехали дальше. Ну, Вольвочка. На ней, конечно, ехать это такой, ну, интересно очень, кайфово, можно так сказать. Поехали. Так, вторая. Аварийку щелкнем. Третья. Верхний ряд. И поехали заново. Какая это? Четвертая. У нас еще половинки внизу стоят. С нижними половинками легче машине ехать. А если в гору куда-то, то если с половинками, я не знаю, можно, наверное, любой груз вытянуть. А эта коробка вольвовская, это, конечно, супер. Вопросов нет. На четвертый едем.
аккуратненько. Машин немного, практически никого нету на дороге, так что едь спокойно себе, катись, да и все. Но жарко на улице сегодня, друзья, 28 опять. Сейчас вот солнышко спряталось, чуть полегче. Работу все сделали и выливаем уже обратно, друзья. Ничего не снимал. Как-то, да, что там снимать? Тяжело снимать это все. Ну так, тяжело. Вот, Volvo все нормально, погрузчик тоже нормально. И масло, кстати, поплыло опять с этого места, где мы там заклеивали. Я уже замазывал и холодной сваркой. Нифига не помогает. Не знаю, что там за проблема, но проблема серьезная. Вот, то ли там где-то, где варили, ну непонятно, то ли там какой-то канал идет с давлением, наверное, скорее всего, потому что, ну, не может там самотеком выплескиваться столько масла. Вот, поэтому вероятнее всего, что там просто идет масляный какой-то канал, и он прет. Вот, поэтому пока что не знаю, что будет делать, пока не знаю. Так что такие вот дела, друзья. Но, а в остальном нормально. Цилиндр не плывет. Тормоза там справа плыли. Вроде как, ну, еще посмотрю. Ну, ничего нету катастрофичного. Вот. Так что нормально. Вот такие у нас здесь спортсмены. Видите, молодцы. Люди занимаются спортом. Выделяют на это время. Тяжело им с грузовиками здесь, конечно, ездить. Кататься. Но... главное спорт. Друзья, вернулся и продолжаем с БРДМом. Нам нужно, во-первых, приварить сейчас защиту какую-то. Но я думаю, какую-то, может, вот цепочку такую придумал. Потому что стойку там сделать не могу. Мешает люк открывающийся. А цепочку, вот, которая будет вешаться на дугу, мне кажется, можно сделать. Еще нам нужно перевернуть зеркала. Вот, так что сейчас возьму дрельку и попытаюсь просверлю отверстие и буду что-то там мудрить. Бобо. Так, я приварил кольцо. И сейчас нужно примерно замерить мне, как это будет выглядеть. То есть у меня максимум длина. Бляха-муха. Надо, чтобы остыло, иначе прикурю. Облазил весь гараж и, друзья, не могу найти пружинку сюда, чтобы повесить наш этот вот резервный страховочный цеп. Вот туда он будет цепляться, работает все четко, я уже проверил. Но вот решил сюда сделать такую, ну, пружинку, чтобы он не болтался все время, чтобы на пружинке было. Надо, пружинку снял, повесил туда. Ну, вот такого плана. Поэтому в магазине куплю мебельную пружину, потом продолжим делать. Еще одно задание нам, помимо того, что перевернуть зеркала, нужно установить балку. Она лежит у меня уже, блин, не знаю сколько. Ну, решил доделать, друзья. Надо, уже взялись мы и так за наши проекты. Ну, надо доделать. Вот, поэтому заводское крепление нам не подходит по углам. Будем ставить вот такое кастомное. Самодельная, то есть 2 кронштейна, планка. Вот сейчас моя задача примерить там все на БРДМе, просверлить отверстие, прихватить сваркой эту балку. Вот. То есть, ну, примерно я знаю, как там должно быть, примерно вот так вот это должно быть. Но, наверное, на одну прихваточку возьмем, чтобы была возможность ворочить. И потом обварим уже хорошенько.
Я проделал 2 отверстия, и нам осталось только лишь сейчас обварить, усилить наш кронштейн, его покрасить и потом на герметик его прикрутить вместе уже с лампой. Также прогерметить лампу. Вот. Так что сейчас это все сделаем, а завтра уже просто установим на 2 болта без проблем. Вот, так что работенка такая. Друзья, пришлось здесь повеселиться, блин. От души. Мне предстоит открутить эти все болтики, обварить, зачистить, покрасить. Грунтовка высохла, начинаем покраску. Вы знаете, удобно вот так вот, когда в баллонах есть и грунт, и краска. Не надо это все разводить долго. Причем вот эта краска, она такая полуматовая, мне вообще нравится. Главное ничего не пропустить с вами. А то я здесь заговорюсь. Вот. Все, красота. Завтра установим. Наш кронштейн для балки высох, и я его уже, видите, покрасил. Он красивый, аккуратный получился. Сейчас полезу туда, его закреплю. Также нам нужно будет просверлить отверстие для электрики. На герметик его посадить, это отверстие вокруг, замазать аккуратненько. И потом промазать всю балку тоже хочу по периметру герметиком. Потому что вроде как у них влагозащищенность есть, но она такая себе слабенькая. Ну и эти кронштейны тоже посадим на герметик, чтобы не попадала вода туда вот в наш отсек. Ну, вот такая у нас сейчас задача. Работаем. Друзья, сделал. Лупит просто как сумасшедшая балка. Просто невозможно смотреть на нее. Не знаю, как вам там, но я прям не могу, слепит. Но работает. Пришлось повозиться, блин, вот час целый просто делал электрику. Представляете? Да, это кажется, что там, фигня, сейчас подсоединю. В итоге, блин, пришлось вести вот там провода. Но у меня сейчас нету гофры. Сделаем гофру сюда аккуратненькую, зафиксируем. Вот, а выключатель у нас будет вот здесь. Вот он. Щелк, щелк. Выключено. Ну и зажигание выключено. Ой, это помпа была. Ну ее тоже хорошо. А не, это нагнетатель воздуха был. Тоже нужная штука. Кстати, я ее хочу переделать под охлаждение радиаторов дополнительное. Вот, но это, наверное, чуть попозже, блин, уже. Нашему БРД мы тоже уже чуть-чуть, знаете, подкрасили губки, сделали, подделали. Сейчас перекину зеркала. Вот, и он тоже будет образно готов к плаванию. Вот, так что поедем поплаваем обязательно в этом сезоне. Ну, как без этого? Ну, вам, друзья, огромное спасибо, что были с нами. Не забывайте подписаться и не забывайте поставить лайк. Вам я хочу пожелать только хороших людей на жизненном пути, всех благ и всего самого-самого наилучшего. Увидимся в следующих сериях. Берегите здоровья и всем пока.